Вы боитесь стройки, вам не нравится грязь, сапоги, каски, рабочие, мат на площадке, ходьба по рынкам, подбор материалов, голова вот такая пухнет уже через 2 часа на рынке, у меня у самого голова кругом идет. Что делать? Есть решение, надо людей избавить от этого геморроя. И очень много программных продуктов уже есть на рынке. И мы делаем. Уже через месяц мы покажем, как в режиме онлайн нейронная сеть делает ремонт квартиры. Вам не надо выходить. Сидите на кухне, наблюдайте компьютер, ваша квартира ремонтируется. Быстро, качественно ремонт. Следите, смотрите, будет интересно. Понравится, подпишитесь, сделаем и вам.